Эй, мешаю плей, сегодня мы будем играть в игру Метель. Вот вторая глава, потому что по первой части, вернее, не части, а видосу, вы сами знаете, что там было. И что я здесь могу сделать? А? Что? Что? Ничего, что? Тут сыровато. Фу! Ты чё? Не хотел такой бургер на обед. Но, пожалуй-ка, перейду в третью главу. Юджин. В связи со сложившимися обстоятельствами мне пришлось покинуть город, в котором я жил, и переехать на неопределенное время в деревню. На улице уже стемнело, а за окном шел сильный дождь. Вдруг во всей деревне отключили электропитание. В доме сразу стало темно и неуютно. Резкий стук в дверь напугал меня. Но потом я вспомнил, что сегодня должна приехать жена. Я открыл входную дверь, но на пороге стоял мужчина в капюшоне. Я не успел спросить, кто он и что ему нужно, как он схватил меня за одежду и начал избивать. Простите. Пока я не потерял сознание. Йоу! Мы там были. Там где-то в той части дома. О! Капец! Какой ключ? Капец! Давайте мы посмотрим, типа, как выглядят все части. Здесь. Метель, часть вторая. Продолжение игры Метель. Сидеть. Не-не-не, это... В будущем будет Метель 2. Как же мне надоели эти постоянные переезды. Не выходи, не гуляй, говорили мне родители. Решайте свои проблемы сами, но меня не трогайте. Я уже взрослый человек. Она зря вышла, потому что схватил маньячела. Йоу! Так, стоп. Так мы уже на выходе. Попался! Чё? За... Да, пожалуй, сюда. Тише, не бойся. Я пришел помочь тебе. Хорошо. Где он сейчас? Он ушел наверх. Отлично. Я постараюсь вытащить тебя отсюда. Это тот часть. Черт! Откуда этот шум? Тебе нужно срочно где-нибудь спрятаться. Попробуй за дверью. Попался! Ну, зато мы посмотрели. Какие тут части. Но зато они такие все вот эти вот две части.
Ну... Секреты? Что? Секретная концовка в главе Эми. Секретная концовка в главе Юджин. Секретная маска кролика в главе Алан. Да! То есть я вам сейчас расскажу про эту маску кролика. Вот в игре Скулбора на компьютере Андрея, в игре там демо-версия Метель, там маньяк в маске кролика. Ну вот, зайдите в игру Скулбора и скачайте, посмотрите, как это работает. Если что, пароль компьютера Андрея — это Андрей по-английски 2002. Ну и вот там вы находите вот такую игру Метель, выбираете демо-версию, попадаетесь в маньяку, вот самым обычным способом это разбивание стекла. И вы увидите там маску кролика. И, кстати, ее можно увидеть в главе Алан. То есть, ну вот Алан. Это начальная глава. И она причем секретная. Тортик. Куда? Ну и Джокер Шоу будет скоро. Только после того, как появится Джокер Шоу, пропадет Метель. Ну и ладно, подписчики. Всем пока-пока. С вами был я, Мишель Плей. Всем пока.